Вкусно во всем. Это необычное для нас блюдо, жутко популярно в Китае, а его вариации и по всей Юго-Восточной Азии. Оно является одним из самых важных на праздничном новогоднем столе, являясь символом достатка и богатства. Хотя его все чаще готовят не только на китайский новый год, ведь оно и очень полезно. По содержанию коллагена и эластина свиные ножки на первом месте в мире а это может уменьшить морщины на коже, замедлить старение клеток кожи и сделать ее блестящей, мягкой и нежной. Плюс они малокалорийны. Так что это давно любимое блюдо среди женской половины Китая. Для приготовления свиных ножек по-китайски нам потребуются сами ножки, уже очищенные от копытцев и с зачищенной кожей. Если у вас много подпален, возьмите металлическую мочалку. Смочите водой, потрите и у вас быстро все получится. Все остальное будут продукты для вкуса и запаха. Это свежие овощи, чеснок, имбирь и зеленый лук, традиционный набор для китайской кухни и специи. Их будет немного, но не все они обязательны. Обязательные это соевый соус. Я использую и темный, и светлый. Может быть только светлый. Тогда ножки будут светлее по цвету. Соль и сахар. Сахар, к слову, не для того, чтобы сделать блюдо сладковато, а для того, чтобы сделать его красным. Об этом позже лавровый лист и бадьян будет очень-очень ароматно. Далее перцы. Очень желательно сычуанский перец, чили. Ложить или не ложить ваше дело. Китайская традиционная кухня, как правило, острая. Шаосинское вино тоже относится к желательным, но не обязательным ингредиентам. Не обязательные также фенхель, корка апельсина, зерна кардамона. Лучше, если они в чешуйках, для придания еще более лучшего запаха и вкуса. Подготовка недолгая, нарубим ножки. Можете попросить это сделать мясника на рынке, я покупал в магазине, поэтому сделаю это сам. Необходимо лишь разрубить пополам. Просто ножом вы их не разрежете, необходимо рубить. Можно топориком, можно с помощью ножа и обуха топорика. Как видите, мяса, а тем более жира в них нет. Сплошной полезный колоен. И так остальные ножки. Овощи подготавливаем без изысков. Очистим имбирь от кожицы. Нарежем пластинками. Толщина не очень важна, лишь бы они могли за время варки отдать все, что у них есть. Также довольно крупно порубим чеснок. Лук нарежем довольно длинными полосками. Все эти овощные кусочки мы должны будем потом легко удалить с кусочков мяса в готовом блюде. Приготовление начнем с отваривания ножек. Положим их в холодную воду и доведем до кипения. Кипятить будем минуты 2-3, снимая пену. Это обязательная процедура, Свиные ножки имеют неприятный запах. И этим мы этот запах удалим. После кипячения снимаем и выливаем отвар, а ножки промываем. Далее в воке или казане или в чем-то с толстым дном нагреваем масло. Ложек 6 и отправляем туда сахар. Я добавил коричневый тростниковый, но может быть и обычный. Растопим сахар на малом огне. Он сплывет вверх начнет расширяться. И как только он собирается становиться темно-коричневым, засыпаем ножки. Переворачиваем их постоянно, чтобы они в этом потемневшем масле покрылись темной корочкой со всех сторон. Это быстро, минута-две. Затем добавляем овощи, чеснок, лук и имбирь. Огонь ниже среднего. Добавляем темный соевый соус. Он придаст темный оттенок мясу. Светлый соевый соус. И шаосинское вино. К слову, оно почти безалкогольное. И вовсе не питьевое. Я бы его не пил. Слегка перемешаем. Почти сразу пойдет запах имбиря и чеснока. И поэтому сразу добавляем сухие специи сычуанский перец, который по сути перцем не является. Это коробочки плодов дерева родственника лимона. Семечки внутри этой коробочки никакой функции не несут, а коробочки как раз и есть источник вкуса и аромата. А также остальные специи, фенхель, бадьян или звездчатый анис, кожуру апельсина и кардамон целыми звездами. Кстати, их, кроме бадьяна, можно заменить на знаменитую китайскую смесь. 5 спец. Ее продают в китайских лавочках онлайн или магазинчиках. А также лавровый лист и череп. Его можно и не ложить, а можно заменить на знаменитую приправу в баночках лаоганма, так называемую бабушку. Могу желающим сбросить фотку приправы. Лучше всего с ферментированной соей. Только не переборщите, а то будет слишком мост. И ворочаем все это до появления запаха специй а он будет концентрированный, китайцы на расстоянии километра учуют. Тогда добавляем воду, можно холодную в данном случае, так, чтобы покрыло полностью свиные ножки. Доводим до кипения и пробуем на соль. Ее добавляем, исходя какую соленость хотим получить. Делаем огонь тише, самый малый, Накрываем крышкой и варим 2,5-3 часа. Но это еще не все. Прошло время, открываем крышку и делаем огонь самым большим. Можно даже рассекатель снять, чтобы быстрее. И выпариваем жидкость, не вынимая ножек. Должно бурно кипеть. Пока жидкости не останется половины или меньше, чем было до этого. Свиные ножки будут погружены в нее наполовину. Тогда выключаем огонь и не вынимаем. Дадим всему этому остыть. Когда остынет, мякоть расширится и возьмет в себя бульон, ароматный, вкусный и пропитается им. А глазурь станет аппетитной и красивой. Такую вот красоту уже подают к столу. Крупные кусочки овощей и специи удалите при подаче и будет заглядение. Кстати, чтобы сделать светлей, не добавляйте темный соевый соус и меньше обжаривайте сахар. От запаха можно истечь слюной. При том, что это весьма бюджетное блюдо, простое в приготовлении, оно неимоверно вкусно. Китайцы знают толк, что подать на праздник. И не на праздник тоже. Осторожно, не откусите себе пальцы, когда будете есть. Приятного аппетита! Или мань мань Кушайте медленно и наслаждаясь. Как раз про это блюдо. А вас мы приглашаем подписаться на канал Корчма, кто не успел, Готовьте и радуйтесь приготовленным. И будьте здоровы.